Всем здорово! Привет, уважаемые подписчики. Сегодня с нами разумно-похотливый Росомах. Разумно-похотливый Росомах. Да, сегодня у нас образовательный выпуск. Поскольку вы не предлагаете нам тем для постов, кроме ситуации на Украине, мы используем распределяющую шляпу Генератор. Гриффиндора. Можно и так сказать, в общем, распределяющую шляпу. Поэтому сейчас каждый из нас вытянет по теме, и наиболее интересную мы и обсудим. Мы был Росомах побрать. Так, да. У кого что? Влияние роста на отношения. Здесь, видимо, Кстати, ты достал по отношениям, смотри. Как знал. как знаю. Ну что скажешь? Тема интересная, кстати. Про карликов, по всей видимости, ты ж писал. Че? Про карликов, по всей видимости, ты ж... Про маленьких людей. Не, такая тема обширная. Я вот сейчас не готов, надо исследование покурить. Да, надо. Сходимость озимых в условиях крайнего севера. Мы даже всерьез обсуждать не будем. Испанская инквизиция. Никогда не ожидаешь испанскую инквизицию. Такие выборы у нас, конечно, знаешь ли, слегка не легитимные. Слегка какие? Нелегитимные. Кажется, знаешь, что какой-то есть вброс. Вброс тем. Да, вот странные какие-то темы про зимы или про рост. Или про инквизицию. Испанская инквизиция, надо же. Да, неожиданно, да? Да, давайте, инквизиция так инквизиция. Раз все готовы, поехать. Ты вообще что-нибудь знаешь про инквизицию? Кроме того, что она делает тепло. Я думал, это и все. У нас же есть Росомаха эксперт, зачем мне что-то знать? О. Инквизиция — это судебный орган в первую очередь. Так. Они сами по себе никого не жгли и не убивали. А убивали и жгли те, кто приводил... Приговор в исполнение. Либо допрашивал. То есть люди на местах. Опять царь хороший, бояре плохие. Опасная шутка. Более того, я так понимаю, что инквизиция носила характер не столько религиозного, сколько такого политически укрепляющего института, потому что католическая власть в Средневековье, в условиях феодализма была неким медиатором, к которому можно было в случае чего обратиться. И поэтому единое вот это вот пространство культурное, вероисповедальческое обеспечивало некую легитимность обращения к некой высшей власти. То есть, когда, например, вассал какой-нибудь решил восстать против своего сюзерена, то, в общем, народу, которыми он рулил, достаточно безразлично, кому платить налоги. Но если придет церковь и скажет, что нет, ребят, что-то тут не то творится. Поэтому существование такого института церковного суда были заинтересованы все. И суд этот чинили люди, которые были, в общем-то, одобряемы и любимы народом. Кстати, я эксперт по инквизиции. Ты так начал бодро, давай. И эти люди были беднейшими монахами, францисканцами, доминиканцами. Их специально подбирали. То есть приходит такой, в общем, бедный человек в хитоне, и говорит народу, который такой же бедный, как крыса, что, ребят, тут какая-то фигня у вас случилась, как человек крыса. что-то не понимает. Как ППСник чисто пришел, Да, выкинув да. барак. И, собственно, народ такой, кажется, действительно фигня какая-то. Что-то надо делать с этим. Как так обрисовал, прям даже захотелось сказать клево. Нет, можно пару уточнений внести. Во-первых, не все же инквизиторы были бедными. Нет, те, которые ходили по местам, те, которых именно назначали судить вот туда,
и отправляли по весям, те были... А тот, который верховный орган, он, конечно... Не, ну там же, во-первых, приезжали иногда папские легаты. Приезжали они да, с да, миссиями о том, что давайте попроповедуем. И приезжали в том числе иногда и посудить. Такое тоже бывало. Не только доминиканский орден там разводил. Были и обеспеченные. Плюс у них же еще они накладывали как-то ограничения на имущество. То есть они их складывали вследствие того, что они судили у людей, неважно, еще имущественные отношения. То есть все, что отсужено, 25% шло им. Да, еще и как исполнительный сбор, да? Они как приставы. Ну, типа того, да. И это, мне кажется, создавало как-то такой материальный стимул там кому-нибудь раскулачить. Плюс можно в свой орден, опять же, ложки занести. Даже если ты сам бедный, но во славу общее. Господа и Деус Вульта, как бы приносишь бабки в родной монастырь. Тоже хорошо. Да, 44-го ФЗ не существовало, конкурсов не было пока еще. Плохо было устроено, конечно. Согласен. Дикари. Мгм. Дикари. Им бы в наше время, а нам бы в их. В скобках нет. Слушай, во-первых, что интересно, то есть, да, действительно, инквизиция, она такую роль играла, да, политическую, там, в большей степени, чем религиозную. Но хочется сказать, что давайте начнем еще, может быть, сначала чуть-чуть, в какой части, вообще, когда это появилось явление, и вследствие чего? Вследствие того, что, Библия такой документ довольно серьезный, и можно по-разному переписать, прочитать, трактовать. Следствием чего являлось то, что в плане религии, чем дальше расходилось все это дело, тем... По людям. Мгм. Да, тем можно было встретить более интересные разновидности вероисповедания на месте. То есть Причем это началось прям с самого начала, с ну первого да, века. это началось там вообще с началом времен, там сразу после нашей эры, после Рождества Христова, пардон. Вот, началось. И, инквизиция была призвана бороться с еретиками. Что такое ересь? Ересь, как мы знаем, это выбор. Вот. И в соответствии А секта — это учение. и в соответствии с правилами Вархаммера 40 тысяч, ересь Хоруса была самой страшной. Ладно, не туда меня унесло. Короче. И церкви начали немножко, не церкви, а как бы церковное управление, когда оно далеко от центра принятия решений, оно может принимать там какие-то другие формы на местах, например. Может какой-то проповедник сказать: я новый мессия, и вообще в результате этого, например, случался часто раскол. Кто-нибудь может прийти, прибить на ворота церкви новые правила жизни, и потом из этого гугенотские войны начинаются. Ну да, а еще прикольно, даже, знаешь, не то, что новые правила жизни они там прибивали, они новое правило прочтения 44-го псалма. То есть, вот не так надо креститься, как там, короче, вы поняли. Что, я сейчас кого-то оскорбил? Нет. Виноват, если что, я просто правда не шарю за Да. религиозные обряды, поэтому... в общем... Короче, да, такой появился судебный орган, который был призван бороться с ересью. И, кстати, в цели и задачи инквизиции, по крайней мере, верхнеуровневого, входило не то, что они должны были кого-то поджечь, а то, что самое главное, вернуть еретика в лоно церкви. Это ключевой моментик был в ситуации. То есть они сначала... Там какая тема была? Какая-то область или там место. Оно говорит: слушайте, мы по-другому трактуем Библию, ваши правила нас не интересуют. Туда сначала приезжает миссия, церковная. То есть сначала там приезжают проповедники, потом приезжают высокопоставленные чины, уговаривают местную эту религиозную, так сказать, верхушку, вернуться. И только потом приезжает великий инквизитор какой-то, который там начинает судить, там тот виноват, этот виноват и так далее. Что касается... еще прикольно, мне понравилось, что они приезжают, вот этот суд, там, значит, какие-то верхнеуровневые дела там порешали, и потом он приносит список, там, кто на кого какие кляузы настрочил. Он сидит, короче, и разбирается в этом добре. Что Арсений по вечерам отдает свой половой член козе, и, в общем, они совокупляются с дьяволом.
Ну, и он такой думает, Интересно. похоже на правду. Видели Арсения вообще? По-моему, надо бы на суд его призвать к суду. На самом деле, еще что прикольно, вот, ну, там, всякие пытки. Его, там, короче, приводит на суд, и он такой, ну как, так, внесите козу. И смотрит на реакцию, как бы, если Арсений реагирует. А ну, там козу. коза главным свидетелем выступал обвинение. Показания немножко однообразные были, да? В целом Они легли козу в с собой, канву. наверное, возили просто. Покажите на этой схеме, где обвиняемый вас трогал. Чук. Это лонгедок. Делсульт. И туда сразу священно-крестовый поход. Ну так вот, интересно что, во-первых, несмотря на то, что все так эти ужасы описывают, там пытки, еще там всякие поджоги, к этому мы перейдем позже, важным моментом является то, что инквизиция на самом деле создает вообще какое-то подобие судебной системы. То есть до них там не было такого понятия, что типа адвокат, не адвокат, свидетель, не свидетель. Они просто до этого все решалось на этих, ну, типа суд поединком там, или там испытание водой, или испытание огнем. Ну, то есть, когда ты должен, не знаю, в кипящий котел засунуть руку и взять железное кольцо с днища. И вот там сколько у тебя ударей вскочило, ты хороший или плохой. То есть, Господь решал, а тут появились судьи, прокуроры, адвокаты. Ну, там, понятно, с оговорками. То есть, например, если адвокат слишком хорошо делает свою работу, не еретик ли он случайно тоже, вот, и так далее. Кстати, прикольно, что некоторым, опять же, применение пыток процессуально зафиксировано. Ну, то есть, типа, мы передаем, так сказать, в пыточный департамент заявку, типа, провести растяжение суставов на дыбе. Это испытуемо. Но не более 3 часов. Не более 3 часов. Мы же не звери. Гуманность. Мы же не звери. Да, и мы же не звери, тем более Даже еще... не античность какая тут, а средние века. Да, и вообще, ну, подсудимый пережил пытку, значит, следующую, старую применять нельзя, только по разику. Вот. Короче, появляется такое подобие суда. До инквизиции такого, ну, судебной системы вот в этом представлении не было. Это, ну, как бы фундамент того, что на самом деле мы знаем сегодня. Понятие адвокат-дьявол тоже, кстати, оттуда, по-моему, родом, что вот был человек, который как бы выступал за, ну, типа... За плохое. Ну, да. Ну, типа того, он с каких-то, я не помню деталей, с каких-то книжных позиций, по-моему, анализировал кейс. Да. Еще, короче, клево, что там какая тема была, что тебя в чем-то обвиняют, там, ну, не знаю, ты там козу сношал по вечерам. Не дает он тебе покоя. Да, там, значит, с дьяволом у тебя сношения. Вот, и там, как бы, идея такая, что там против тебя эти обвинения выдвигают. Ну, там, соседи твои, может, тебя видели, там, как ты уводил ее там за сарай, или там, не знаю, конь. Подарки ей дарил. Да, подарки ей дарил. Сидите там в обнимку. С серьгами там коза приходит. Там. Сериальчики смотрели Да. вместе. Да, короче, вот. Ну, и, значит, это все собирается. И тебе приходят и говорят, слушай, братан, ты виноват. И ты такой сидишь, типа, да. И, ну, и как бы непонятно, да, в чем. А тебе говорят, ну, ты знаешь, в чем. Ты такой, типа, точно виноват? Ну, и как бы тебе говорят, мы знаем, что ты виноват. Мы знаем, что ты знаешь, что мы знаем. Как бы, признавайся, а то будет хуже. То есть, сначала тебе предлагали сознаться, хз в чем, но как бы сознаться. Вот, и только потом к тебе применялись какие-то такие санкции. То есть могли епитимию наложить, могли заставить молиться 50 раз в день, ну, в принципе, и не жечь на костре. Это что крайняя мера, вы же знаете, мы добрые, мы гуманные. Вот, и, короче, прикольно, мне знаешь, что понравилось, что там, когда приглашают свидетелей же, ну, там, во-первых, ты составляешь список своих недоброжелателей, которых, ну, типа, вычеркивают из списка свидетелей. Ну, удобно, слушай. Да, и то есть, если ты угадал, кто на тебя написал кляузу, то там могло быть, ну, как бы, уже качели какие-то. Но, если, допустим, ты свидетелем выступаешь, то к тебе в процессуальном порядке тоже могут быть применены пытки. Чтобы точно свидетельствовал правду. Ну, типа, да, чтобы ты за правду. И, кстати, там сейчас же был прикол, что, типа, если против тебя обвинение выдвинул свидетель несправедливо, то к нему, значит, там применяются те санкции, которые к тебе. То есть, как бы, с одной стороны, было выгодно, а с другой стороны, не очень. Но вообще, там, на самом деле, инквизиция, она же тоже...
как в разных провинциях по-разному все происходило. Так, если задумать, ну, Перегибы на местах. Европы, да, то есть там, например, во Франции это одно, да, там, например, там были такие типы, которые говорят, церковь прогнила, все только во благо обогащения, мы хотим отринуть эту веру, не веру, хотим отринуть эту церковь, мы за хардкор, мы за, значит, аскезу, мы за то, чтобы священники перестали красть деньги, жить в роскоши. Ну, и, в общем, такая вера оказалась достаточно, вероисповедание, оказалась близко к крестьянскому, так сказать, духу, да, и крестьяне видели, что священники действительно перестали там жировать местные, и появилось такое ответвление под названием катары. В принципе, крестьянам там на эти все богословские вещи им как бы пофигу, им бы, дай бог, здесь заповеди запомнить. Ну, не в смысле, что они тупые, а в том смысле, что, ну, во-первых, не до этого, во-вторых, они так глубоко не лезли. И, в принципе, и те вроде зато топят, плюс эти как-то посимпатичнее, потому что живут так же, как и мы в бедности. Ну, в общем, мы за них. И, в общем, течение катар набрало силу, включая туда лорды присоединились, когда они увидели, ну, кто-то из каких-то своих там духовных побуждений, кто-то по политическим причинам, вот. И папа римский говорит, послушайте, попахивает ересью, высылаем туда инквизиторов. Ну, инквизиторы приехали, там, почесали, а они там, знаешь, конечно, тем было, они приезжали там с помпой, им были обязаны устроить некий там обед, прием пышный, и оплатить это, кстати, из своего кармана. Ну, лорды посмотрели на все на это, говорят, ну, здорово, конечно, езжайте домой. Приезжали какие-то проповедники с миссиями, но, в общем, все было тухленько. И в результате Папа Римский говорит, пора бы нам организовать крестовый поход. Deus Vult. Deus Vult, ребята. Ну, и собирается натурально крестовый поход. Приходит в эту провинцию, это Лангедок был, и устраивает там, просто тупо вырезает всех этих катар. И когда там вот эта знаменитая фраза мем якобы оттуда про то, что убивай всех, Господь разберется, кто свой, кто чужой. Вот. В общем, получилось хорошо. Вот тут, я считаю, инквизиция не оплошала. Умели решать проблемы. Да, но это на самом деле решение политических задач в большей степени, чем религиозных, потому что там начиналась всякая такая тема, что появилась возможность захапать провинцию. Во-первых, вся эта война длилась 20 лет, там куча народу померла, провинцию разграбили, все там пришло в упадок. Ну, короче, получилось так себе. Вот. А, например, в таких немецких, в общем, немецкой традиции, не знаю, как правильно, инквизиция, например, так сильно не лютовала. Да, на местах, возможно, были перегибы, но в целом там, может быть, ереси так много не было. Ну, то есть там практически каких-то ярких примеров не было, кроме вот знаменитого труда про молот ведьм, но об этом, наверное, отдельно стоит сказать, что там боролись не столько с ересью, сколько с колдовством. И на этой почве преуспели значительно. Подогревали, так сказать, местное население. Но там еще такая тема просто была, что, во-первых, за доносительство друг на друга люди тупо убивали. То есть, если ты жаловался на меня в инквизицию, то был риск неиллюзорный вечером получить шило в бок. И как бы, в принципе, почему бы и нет, да, там нормальная тема. Вот, поэтому инквизиция там не так лютовала, но вот в части сосуда греха, а именно женщин, которые вообще... Страшно сказать. Все, что они делают, только искушают мужчин. Все толк. Осуждаем. Все войны из-за них. Все просто они недоразвитые, просто тупо недоразвитые существа. Так вот, если серьезно говорить, да. Это, если что, цитата... Из паблика «Мужское государство». Из паблика «Мужское государство», а именно книга «Молот ведьм». Это считается одним из самых же ненавистнических трактатов, вообще написанных ever. И написал его некий Вхуйкин немецкий, блядь, забыл как фамилия, да и неважно. Вот. Написал он его после того, как с треском проиграл суд как раз кому-то. Его, по-моему, проиграл суд, ну, соответственно, там свой духовный, так сказать. Его выгнали даже из города, потому что он там лютовал, когда, ну, работал этим... инквизитором. Лютовал, его выгнали из города, он так расстроился, что черканул вот это вот чудовищное произведение и сделал хитрый ход. Он уже тогда знали толк в манипуляции наукой, и он в соавторы вставился какого-то местного там авторитетного чувака, который максимум написал предисловие к этой книге, он даже особо, возможно, ее и не читал. Вот. И он туда поставил некого профессора богословия. Раен.
Академик Профессор Раен, Раен. да, вот. И как бы, и потом ходил и говорил, смотрите, какое я пособие написал в соавторстве, вот применяйте. А там как бы, ну, не было выбора выйти сухим из воды, Да, там не было, короче, опций вообще никаких. Вот, и там еще так совпало, что Гутенберг печать недавно изобрел. И как бы научились дешево печатать брошюры. И он распространил это там по местным монастырям и церквям, чем породил, ну, немного мужского государства на территории. Вот. И, кстати, это миф, что красивых больше жгли, на самом деле. Почему? Потому что, на самом деле, скорее жгли больше одиноких пожилых людей. Во-первых, за них некому вступиться. Во-вторых, там какая-то женщина с котом еще, не дай бог, живет. Как известно, дьявол призывается вместе с другими животными. Ну, в общем, да и пожилая какая-то, и смотрит как-то кривенько, косенько, и дом у нее, с козлами в принципе... там тоже были специфические отношения. С козлами тоже специфические Да, и отношения. домик у нее так стоит нормально. отшибе. В принципе, Почему бы нет? попахивает ересью. Вот. Ага, она еще Опять же, владелица скобяной а тут лавки. еще как бы чума пришла, не урожай, а это самое, град урожай побил. Ну, кто вот в этом же виноват должен быть? Владельца скобяной лавки. Ересь. Ну, короче, да, еще ж там чума была. Ой, развлекались тогда. Прям на телегу труп накидает. И потом хворост вечером. Вот. Короче, да. А вот в Испании, кто-нибудь вообще в курсе за испанскую инквизицию? Там вообще какая-то своя атмосфера была. То есть вроде церковь та же, все то же, но в Испании это какая-то, ну, свои мемы, своя инквизиция и вообще... Кто-нибудь что-нибудь за Испанию в курсе? Никто не ждет испанскую инквизицию. Па-бам! Ну, там Томас Торквемада, все дела. Понятно. Ну, помолчим тогда, хули. Тынц. Короче, был такой чувак, Томас Торквемада. И был он весьма образован, неприхотлив в быту. В отличие от нас. Да, в отличие от нас. Ну, и вообще такой нормальный тип был, вот. Только немного, ну, жестокий, но неважно. Короче, из-за своей заслуги Томас Торквемада был назначен духовником к некой девушке, которая была, ну, будущей королевой Испании, ну, или королевишной. Вот. В общем, назначили его, значит, эта самая девушка, у которой он был духовником, стала королевишной, и он получил довольно много власти. И он решил тоже бороться с ересью. На самом деле он тоже решал политические задачи по объединению регионов, там Испания, война, там эти мавры, вот, евреи, опять же, ну, в общем... Ну, а кто во всем виноват? Тут им досталось тоже. Евреи и как бы, ну, арабы, вот. И бабы. И бабы. По-моему, такое комбо, да, убийственное. Все как в жизни. Ну и, короче, да, евреи такие посидели, говорят, слушай, Томас, мы тут посовещались, возьми бабок по-братски, оставь нас в покое, да, мы просто уйдем. Он говорит, да меня, в общем-то, деньги не особенно интересуют. Давай мы тебе звезду нашьем другого цвета. Это не шутка, кстати. Да, евреев тогда маркировали тоже, уже тогда. Так что, да, вот, и он придумал такую штуку, помимо всяких кострищ там и всего прочего, аутодафе, это типа массовое покаяние, то есть когда типа целый город, ну, кается в грехах, там все вместе, массовое шествие, кого-то, конечно, пожгут, но в целом такое религиозное событие, там праздник, наверное. Жизнеутверждающее. Да, ну а он ввел в оборот там всякие лютые пытки, и его назначили великим инквизитором, ну, или он сам себя назначил. Короче, так получилось, что он стал великим инквизитором, и, значит, в Испании была своя атмосфера. Но вот испанские архивы там многие разархивировали после этого, потому что инквизиция вела все-таки учет дел. И говорят, что всего-навсего 1,5% у тебя была вероятность помереть, если против тебя открывали дело. Ну, тут зависит, оптимист или пессимист, как бы. Вопрос открытый. Мужик ты или женщина? Ну да, много это или мало, решайте сами. Но я вот так понимаю, испанская инквизиция как раз стала мемом достаточно... Она как бы
не сильно более кровожадна, на самом деле, была, чем остальные. Да, возможно, вполне. Понимаешь, по цифр нет особо таких. Но в целом там речь идет о тысячах, наверное, порядок. Ну, может быть, десятках тысяч. Порядок, я думаю, такой. То есть не миллионы расстрельных лично. Ну, я не знаю, насколько точно помню, что там типа за средние века вообще работала инквизиция по всей Европе, что-то типа 40 тысяч. Ну, что-то вот от 40 до 60 я оценки Пожжённых. встречал, да. И это мы обсуждаем, а сегодня... Ну, там были миметичные персонажи. Опять же, тот же Томас Тарквимада, который прославился там своими классными пытками. Например, ты знаешь, что такое груша? Нет. Ну, в очко вводили грушу. И надували? Да. Ну, Но не такую, более трех часов. Да, металлическую только. Вот. Надеюсь, нас не смотрят сотрудники ОВД. Да, это не пособие. Бля, такая шуточка. Вот. Испанских ОВД. Испанских ОВД. А над ними будем шутить, потому что Испания нам не друг. Да. Короче, но я хочу поговорить о другом. Я хочу поговорить о Флоренции, ребята. О, Флоренция. Красивый город. Флоренция, это, знаете, это вот... Давайте, Флоренция конкретно, прям период 1490-90-е годы. 90-е. 90-е. Ревущие 90-е. Флоренция в то время это центр мысли Возрождения. Надо понимать, что там гуманистические идеи витают в воздухе, а возрождение чего это? Возрождение еще идеи античности, понятное дело, как их понимали в Средневековье. Это снова торжество человека, торжество знания, торжество культуры, искусства. То есть человек создан на самом деле не для того, чтобы там просто, знаете, как эта религия, это глина, из нее там вылепили что-то, и дальше греховный сосуд Да, вот наполнен. кто хочет представить, освежить в памяти классическое поведение человека Возрождения в этой всей старой средневековой загнившей Европе, это Гамлет. Собственно, это как раз история вот такого человека нового времени в этом всем старье живущего и со всеми его проблемами вот это. Ну, в общем, да, надо понимать. Ну, в общем, центр гуманизма и гуманистической мысли. Надо понимать, кстати, что современные понятия гуманизма тогда и гуманизма сейчас немного отличались, потому что тогда это гуманизм, это торжество духа, торжество познания, торжество поступка. Сегодня гуманизм это типа человеческая жизнь ценнее всего на свете и так далее. Те гуманисты той эпохи, вот многие видные деятели, только лично имели на счету там фрагов по 50, потому что раньше как бы за базар надо было отвечать, написал гуманистическое эссе, получив вызов на дуэль, и дальше протыкая рапирой своего оппонента, поэтому, они там поединком решали, раз на раз выскакивали. Поэтому гуманисты тогда и гуманизм сейчас это разные вещи, но все равно это был отход от канонов того, что предлагала церковь. То есть церковь говорила, вот ты греховный сосуд, значит, ешь, молись, люби, надейся на рай, а наоборот, те гуманисты, наоборот, в позитивном таком ключе, потому что вот любовь это вдохновение, это чувство, это познание, это исследование животных, зверей, это искусство и так далее. Ну, в общем, центр гуманистической мысли. А рулит Флоренцией тогда династия Медичи. Опять же, минутка зарисовок. Флоренция тогда она тогда была республикой. Что такое республика? То есть это основа республики вот в таком классическом ее понимании, когда все выборное. То есть у них было 3000 выборных должностей каждый год. Ну или там не год, но еще какой-то период они выбирали 3000 на 100 тысяч населения. То есть у них, скажем так, такие достаточно республиканские, действительно, там в этом самом, в старом прочтении, значит, понятия. Вот, но все равно постепенно там олигархат скопил это самое. Кодзима гений, Медичи собрал там, значит, власть в свои руки. Ну и, в общем, рулит там один из его потомков. Вот. Рулит себе и рулит. И собирает вокруг себя разных там всяких Микеланджело в то время там был. В то время там был Макиавелли. То есть в то время там был господи, как его, еще один, Донателло, не Донателло. Еще один там великий художник. Рафаэль? А? Рафаэль? Нет, не Рафаэль. На Д, по-моему. Мы понимаем, что сейчас мои эти
мои на D, это может быть... На любой букву. Ну да. Ну, короче. Там Ну, было. Потом вспомню, не так важно. В общем, да. То есть это не просто такое... Но Флоренция — это город-государство, вокруг которого некая территория есть все равно. То есть там у них выход к морю есть, там, ну, то есть такое... какая-никакая экономика, это торговля, это после чумы еще все, то есть, происходит. То есть когда торговля умирала, потом она снова постепенно начинала Либо тоже... после чумы, либо перед чумой. Вот Это так уже вот. после было чумы, то есть чума в то время еще та другая не дошла, а старая только прошла. Вот, и когда чума, вот там же карантин, торговля умирает, ну, в общем, Флоренция в первую очередь торговый город, а в вторую очередь это центр ткацкого производства, то есть надо понимать, что вся Европа тогда была где-то в Флоренции, то есть у них там много тканного производства, всякие там меха и прочее. Ну, в общем, это все экспозиция. Ну и собирает, значит, вокруг себя Медичи там всяких людей, там художники, еще что-то. И там к нему приходит один там тип, короче, ну он просто что-то там писал, у него это самое, какие-то манифесты будущего, значит. И говорит, слушай, тут неподалеку есть один парень, проповедник, блин, неплохо чешет, давай его тоже позовем. Ну и как бы Медичи говорит, ну давай позовем, я же собираю вокруг себя, то есть они все деньги инвестируют же в это искусство, значит, ну потому что, а что после себя оставишь, вот они реально так рассуждали, зови, короче, призывает чувака, его зовут Савонароло, а он говорит, церковь прогнила. Ну, этот услышал, что церковь прогнила, а это, значит, новая идея возрождения вписывается, значит, зовем. То есть, почему его позвали? То, что он так чесал. Значит, ну, позвали его, ну, и Медичи говорит, все, ну, давай встретимся. Савонароло говорит, да я как-то шатал тебя с твоими вопросами, я тут сам как-то разберусь. Значит, бахается церковь и говорит, церковь прогнила. Потому что текущие религиозные деятели купаются в роскоши. Они забыли, что такое настоящая вера, что такое торжество духа. Думают, вот они там вырядились в свои красивые одежды, у них любовницы, жены, любовники, а потом они приходят, исповедуются, и, значит, все им отпускается. Да нет, ребята, так не работает. Бог, он смотрит каждую минуту на тебя и смотрит на те выборы, которые ты делаешь. Бог, он не в том, чтобы прийти, согрешить, а потом получить отпущение грехов. Это так не работает. Работает, когда ты каждую минуту борешься с дьяволом внутри себя. Поэтому у вас тут монахи получают деньги от людей. Ребята, так тоже не работает. Монах — это образец, он должен показывать, как выглядит труд. Поэтому те, кто могут писать, переписывать Библию, писать какие-то манифесты, сидим пишем, кто не можем, на грядке. И погнал монахов на грядки. Ну и люди смотрят на это, ничего себе, такой прям этот... Откажемся от роскоши ради борьбы с дьяволом и внутри себя. Какие-то идеи возрождения там рассказывайте. Как новый человек, вся эта ваша любовь, вот вы говорите, там приходят кисти Тициана, там красивые, там грудь, бедра, да на сиськи вы приходите смотреть на самом деле. Рассказывайте про вот эту краску, мазки. На самом деле пришел ты попялиться на сиськи. А ты пришел на проповедь, чтобы похмелиться, получить вина церковного, после того, вчера там по барам зашарился, сейчас тебя типа отпущение грехов. Да на самом деле нет-то все равно. Получится отпущение грехов, не получится. Ты вчера согрешил, вчера ты был неправ, понимаешь? И вчера твой дух проиграл борьбу дьявол. И вот под такие вот речевочки вокруг него начинает собираться народ, как ни странно. И он говорит, вот эти все Медичи, там, Папа Римский, вот этот вот, который там сейчас, это Папа Римский, это, ну, это кто вообще такой? Он вообще дьяволом одержим. Они все сдохнут завтра. А я буду строить новую церковь, новую веру и новую жизнь. Я построю по-настоящему красивую церковь будущего, прекрасную, в которой не будет всей этой гнили, от которой мы будем вместе. Поставить. Я тоже уже хотел сказать, где, как записаться туда. Да, все так и будет, понимаете? Вот поэтому под такие речевочки вокруг него начинает собираться народ. Медичи, кстати, вот этот, которого пригласил, он, умирает. И говорит, слушай, перед смертью хочу исповедаться, можешь мне, грехи отпустить? Он говорит, могу, 3 условия. Тот говорит, давай. Первое, все бабки, как говорится, крестьянам. Тот говорит, вообще не вопрос. Второе, там, не помню. Третье, говорит, Флоренция снова становится республикой.
Тот говорит, ну, я все понимаю, я и с грехами, пожалуй, отъеду. Не зря мои предки 300 лет там собачились, со всеми подряд выбивали себе, значит, влияние и все остальное. Давай, пока, нахуй. Вот, ну и отказывается, соответственно, дать ему, отказывается сделать Флоренцию республикой. Умирает. Там приходит следующий его наследник, он никакущий абсолютно, то есть не такой яростный, не такой умный, прошаренный, как этот. А Савонарола продолжает вещать. И надо понимать, что он не боится, во-первых, нападать, вот как я говорил. То есть он приходит и видит там прихожанка. Вот ты разодетая, как в цацках своих нацепила. Думаешь, сейчас пришла, она красивая, на проповедь. То есть она Проститутка, наркоманка. Проститутка ты, да, не боится. Ты вот приходишь и кичишься своим богатством. Вокруг тебя люди, которые страдают. Они бедные, им жрать нечего. А ты пришла, нацепила свои серьги и думаешь, ты самая красивая, умная. Пришла на самом деле не на проповедь мою, ты пришла в люди повыпендриваться своим богатством. Она чисто сидит на патриках, это самое, ждет Опять своего тянет. суженого, и тут приходит этот и начинает. Не так, она к нему приходит в церковь. Он ее обличает. То есть она Да, к нему он ее пришла, обличает, чтобы он просто ее обличил. прихожанка. Вот он видит аристократка, он не сыт как бы нападать, я вот к этому. Ну, понятно, там прихожан попроще, он тоже чхвостит, только в путь. И начинает он проповедовать не только в церкви, он на площади начинает проповедовать. И там такая тема происходит, что вот эти вот люди, которые собираются, их же много, там прям многотысячные толпы собираются. И он говорит так размеренно, не так быстро, наверное, как я, спокойно. И вот первые ряды, которые услышали его слово, они как бы говорят, следующим, потому что площадь огромная, и надо передать. И получается, вот он говорит слова какие-то, и они прям эхом прокатываются по Флоренции. То есть прям вот так вот. И он, короче, так потихоньку, полегоньку начинает этого Медичи как бы теснить. И, хочешь потом, начинается такая ситуация, что хочешь что-то решить, приходишь к Савонароле и с ним решаешь. То есть не с Медичи, не какой-то там республики, какие-то выбранные должности. Мы строим церковь нового образца, мы здесь все за хардкор. Значит, и плюс его предсказания сбываются. Медичи умирает, Папа Римский тоже умирает. Там следующий становится этот, кстати, Борджиа. Вот. А этот продолжает чесать, что церковь там не то, что... сами посмотрите, Борджиа, там брат с сестрой трахается. Это вообще, это как-то за гранью добра и зла. Это дьявол уже внутри. А Папа Римский это все видит и такой, типа, минуточку. Он, конечно, Борджиа, он, конечно, как бы не святой человек, и говорит, что-то надо делать, по-моему, кто-то загнался. И говорит, слышь ты, я тебя от церкви отлучаю. А тот говорит, да я тебя сам отлучаю, ты кого хочешь вызвать? Вызывает его на баттл, собор, короче, говорит, собирай всех вообще. Всех собирай, и мы посмотрим, кого из нас надо отлучить от церкви. Папа Римский такой, типа, ладно, присылает ему там своих этих легатов. Те приехали, а там, знаешь, ты приезжаешь, а вокруг тебя сразу как бы толпа. Там, значит, орден этих доминиканцев, и ты такой... А доминиканцы, это же такие, они хардкорщики были, вот ты правильно сказал, значит, то есть они лютые совершенно. И там толпа, значит, и Папа Римский такой, эти его представители говорят, да ладно, может он нормальный, как бы, поехали, пока ноги целые, давай уебываем, бля. И уезжают обратно, говорят, на батле там хуй знает, кто победил, конечно, но мы как бы пас, больше мы не поедем, давай, там, ты сам езжай, разбирайся, короче. Вот, там еще проходит, параллельно с этим, там, он захватывает власть и говорит, ростовщиков выгоняем из города. Там, значит, опять евреи. Всех, короче, вот эти обсценные элементы. Бордели закрываем все. Это вы вообще охерели, что ли? Как мы построим мир будущего с борделями? Ему говорят, слушай, братан, погоди, не торопись закрывать бордели. Смотри, вот есть люди, у них есть потребности. Там кто-то вот без борделей вообще гомосексуализмом будет заниматься. Тот говорит, да их сжечь просто. И он говорит, с гомосексуализмом мы разберемся отдельно, ребята. И говорит, раз кому-то надо, тот будет гореть на костре, ребята. Как бы welcome. Азартные игры в городе запрещены. Музыкальные инструменты, все отринем мирское. И образуются такие, они называются костры тщеславия, что ли.
куда прихожане церкви, ну и вообще как бы жители города приходят и кидают предметы роскоши. И вот, собственно, Тициан, по-моему, сжег там свою картину просто притащил. То есть художники эпохи Возрождения, они как бы сами несли часть своих картин, чтобы их сжечь в этих... Где сами, где им помогали, наверное, Там, кстати, вот окружающие. Микеланджело, он такой услышал проповедь первую Савонаролы, говорит, ладно, не пора в Милан, как бы я поехал. Тут же прям... В общем, стал он руководить республикой де-факто. Ну и поскольку он решил запретить геев, азартные игры, продажную любовь, музыкальные инструменты... Трансгендеров. Не просто, а как бы даже мыслить об этом был грех, и за это могли на костре как бы прожарить. Он думает, как-то надо же это контролировать. И он что сделал? Он говорит, вот у вас есть знать, давайте ваших детишек, мы их пострижем в послушники, в монахи. И стал он платить денежку за то, что те бегали по городу, видит у кого-то карты, бах по рукам, нахуй. Видит, кто-то в нарды играет, просто забегает, переворачивает стол. Тяжело нам даже жилось всем, не только евреям еще, и другим народностям. Короче. Вот, и все бег им же сделать ничего нельзя, их так еще одели, как херувимчиков, то есть это посланники Господа. Ну вот. Потом говорит, вообще, какая цель у государства? Государство — это забота о людях, в первую очередь, о социальные вещи какие-то. И стал кормить бедных. Просто тупо покупал им еду за госсчет и так далее. Ростовщиков выгнал, учредил Банк Флоренции. Ростовщик раньше по 30 годовых давал, Банк Флоренции под 6. Это самая низкая ставка, которая была. Точно прототип из «Игры престолов», а? Да, его воробейство. И продолжал в таком духе. И говорит, смотрите, ребята, тут еще какая ситуация. Там, значит, Константинополь захватили. Папы римские вообще страшными вещами занимаются. И просто там сам сатана. Сейчас еще какая дата грядет? 3 по 500. Или 1000 и 1500. Апокалипсис, не иначе. Ну и как бы на этой волне многие люди, тогда же все-таки ждали второе пришествие, они отказывались от материальных ценностей, от духовных, и как бы там кто в казну, кто сжег. Вот, и в его время, его, так сказать, руководства республикой, там в плане именно инквизиции, вот этих судов там, да, то есть, если ты, например, гомосексуалист, тупо смерть под пытками на костре. А если ты, например, сквернословишь, то просто отрезать язык. И надо понимать просто, что в западной культуре и традиции сквернословие, оно часто связано с Богом, там, и так далее. То есть у нас это вот про мамку больше, а у них как бы вот церковная такая тема. Короче, тупо отрезают язык за такие базары. Как у тебя? Да. За такие вот базары. Да, именно. Вот. А еще, и все идет. Но потом, как говорится, но вдруг там что-то чума какая-то начинается, торговля умирает, денег меньше в казне становится вследствие этого, приходится вводить карантинные меры, они всегда страшно популярны, все радуются всегда, когда карантин. И вот, значит, по улицам ходят эти бригады плакальщиков, которые просто ходят, рыдают, музыкальные инструменты все пожгли. А смеяться запретили. Если ты в нарды играешь, не дай бог, то палкой по рукам. И вот люди выходят на улицы, как-то там вяленько немного. Я бы так это сказал. Может, на наш лад, в общем, у всех выгорание началось и депрессия. То есть как локдаун, только без интернета. Как локдаун, только без всего. Без хавчика, без интернета, без радости. И ты открываешь форочку, а там бригада плакальщиков. О, Господи, на кого ты нас оставил? Вот. И Савонарол еще проповедует. На бутылку посмотрел, в тебе говорит сатана. Ты делаешь свой и погнал, короче. Ты такой думаешь, что-то напряженная ситуация какая-то. Там еще идет этот француз, там шел с походом, там надо было ему Неаполь там захватить, французский король Карл V, по-моему. Вот, шел, значит, там мимоходом, что-то позахватывал. В общем, отрезали Флоренцию от моря. И, вообще все как бы увяло. У них там подвоз, у них морская торговля основа, да, включая там еду и так далее. В общем, в итоге он же был из доминиканцев, приходят францисканцы,
и говорят, вызываем тебя на духовный баттл. Докажи вообще-то, что ты вообще-то не сатана, а как бы нормальный пацан. Ты все-таки тут что-то наворотил дел. Походу, ты сам не Папа Римский делал, а ты делал. Эти доминиканцы говорят, да сейчас мы вам обоснуем, что надо сделать? Те говорят, ну, надо через костер как бы пройти. И посмотрим, что получится. Ну и все, короче, грандиозный баттл, поединком, испытание огнем, значит, там... все афиши, значит, расклеили по городу. Люди собираются, там, кто ветку свою несет с собой, чтобы подкинуть, кто Библию. Думают, сейчас будет грандиозный баттл, в воскресенье хорошее время, чтобы провести время, значит, встречаются в условном месте, толпа людей, все скандируют, короче. Вот, наконец-то из локдауна выпустили. Да, и, короче, там чума даже, трупы, наверное, где-нибудь валяют. Ну, короче, смешно, в общем, ситуация. Ну, и те, значит, приходят два ордена, выходит этот Савонарола и говорит, ну, все, я готова. Вот. Вопрос, вот, через костер как пройти? И начинается батл. Типа, а вот не зашкварно ли будет быстро пробежать, или надо как-то медленно? И два ордена этих, значит, духовников начинают спорить, дебаты. А вот одежда, он свои пойдет, или мы ему там дадим? Потому что наверняка вы там водой пропитали или еще что-нибудь, а мы дадим это. А они говорят, а вы слишком сухую дадите, он вспыхнет как спичка, и все, что это такое? Нет, одежда своя будет. Те говорят, ну нет, не пойдет. А вот длина костра, она там регламентирована, там 3 метра или там 1,5. Те говорят, вообще, там в нашем, значит, этом сказано, что такая-то скорость не более 2,5 метров в секунду. А кто скорость замеряет? У вас сертифицирован прибор? Ну и люди такие стоят, типа, ну мы вообще за экшоном пришли, как бы. А батл длится, дебаты длятся до вечера, и ничего не происходит, короче, вот. Ну, в общем, народ бунтует, как бы, где экшон, мы что сюда пришли? Просто так, что ли, слушали проповеди этого полоумного столько? Давайте сюда нормальный экшон. Короче, устраивают баттл, и, в общем, в итоге говорят, все-таки, наверное, виноват он. И тупо его сжигают на костре, предварительно повесив. Так заканчивается 8 лет правления классного чувака Савонарола, который, кстати, ввел в обиход пытки, сам же от них пострадал, ну и в итоге вспыхнул как спичка. Вру. Короче, извиняюсь, смысл в чем? Что перед тем, как его сожгли, его подвергли всем этим пыточным мероприятиям. Он нам во всем признался, что он сношался с дьяволом, что он антихрист, что он это... Ну, то есть он весь круг прошел, я вот к этому. Да. Карма злая сука. Ну, этим должно было закончиться, с другой стороны. Да. Ну, не всегда же так заканчивалось. Триквимада, он нормально не сгорел. Хорошо. Да, даже и добавить нечего. Да, такая прохладная история, прям скажем, несмотря на обилие костров. То, что одежду пропитала, да. Да, сухим льдом. Вот, ну что ж. Катя Диденко бы прижилась, да. Ну что ж, это интересно. Интересно. Мне кажется, наши подписчики могут что-нибудь сами почитать про это, заинтересовавшись твоим повествованием. Я вот почитаю. Ну, планирую, по крайней мере. Не факт, что, конечно, буду. Ну, главное, чтобы когда вы смотрите на бутылку, вы боролись с желанием ее взять. Не, вообще, на самом деле... И ходили в картинные галереи не только чтобы посмотреть на сиськи. Ну, сейчас, благо, есть и другие места, где можно на них посмотреть. Это. Не, ну я просто подумал, а прикинь, им же реально больше негде было. Да. Ну да. Так что предъявил, может, и по делу, конечно. Да вообще... Хотя негде проституция всегда существовала. Ну, на денег стоило, а тут бесплатно. Ну, увидеть-то можно было наверняка. А потом крестьяне часто, я не знаю, как... Беспорядочно сношались? Ну, жили они же в этих стесненных этих самых помещениях. Вот жизнь была. Слушай, ну вообще там же еще, ну, опять же, вот эти там чуваки из Возрождения воспевали, там, Декамерон, это любовь, там, Свободно. во время чумы, там, они, значит, мы сношаемся с тобой во имя Полиаморная. высоких чувств, короче, вот, и ну, все максимально осуждаем. Вообще Флоренция, она как бы такая была гордым таким государством, и, кстати, эту гордыню он призывал все выкорчевывать, ну, потому что, типа, это центр мысли Возрождения, мы флорентийцам такие особенные. Как Москва, короче. Но
он их, короче, быстренько за 8 лет вверг просто состояние первобытно-общинное. Ну, понятно, там и эпидемия помогла. Вот, но 8 лет даром, так сказать, не это. Задумайтесь. А вообще хочется сказать, знаете что инквизиция дело хорошее, пытки дело хорошее, а вот доносы это то, что как ветки, то, что разжигает пламя всей этой темы. Поэтому, друзья, будьте добрее друг к другу и не пишите друг на друга никогда никакие доносы. Кто написал 2 миллиона доносов? Ну, вот типа писал того, Аббас? да. Или Это сколько касается всяких, естественно, преступлений в сфере, мысли. То есть, если Слушай, кто-то... интересно, что человеческая природа в целом неизменна, да. И тогда Не, может писали- кто-то, знаешь, там, кто-то у кого-то там сильно общественная позиция, кто-то там, знаешь, кому-то не нравится, кто-то где-то что-то сказал или подумал. Ну, сосед побогаче или опять. запарковался не в том месте. Или запарковался не в том месте. Но это менее... То есть, тут надо же меру ответственности еще соотносить. То есть, за парковку там штраф максимум придет. А я говорю про то, что сейчас в России же, например, за некоторые шутки, которые раньше, с которых я смеялся бы, сейчас про них даже думать страшно, потому что можно получить от 10 до 15, как говорится. И задумайтесь, если будете на кого-то писать, заслуживает ли этот человек реально такие ужасы или нет. В общем, инквизиция это всего лишь инструмент. Создан он и возник, и эволюционировал для решения определенных задач. И эти задачи существуют всегда, а инструменты разные. И иногда... Карательная психиатрия. Немного... Сейчас раскрутим на стуле тебя. И иногда эти инструменты не выглядят безобидными в то время, когда это все творится рядом с вами, но потом, из глубины веков, потомки посмотрят и ужаснутся. И осудят максимально. Это, кстати, прикольная мысль, да, что тогда это было просто нормально. Ну, на самом деле, надо понимать, что тогда пыточный, допустим, аппарат, да, если мы про него говорим, а это было вообще нормой. То есть никто не запарился там, правомерно, это неправомерно. А как по-другому? Да, это жизнь, там, да, нормально. Ну, и как бы все пытали. Понятное дело, сейчас общество гуманнее, к счастью, стало в целом. И сейчас все-таки просто, там можно 10, например, получить, допустим, за неаккуратную шутку. И никаких пыток не будет. И Где кувалда? и никаких пыток, да. Там максимум, да, там отправишься, это самое. Покорять просторы наши необъятные. Поэтому стало гуманнее, но хочется, чтобы стало еще гуманнее, чтобы жили мы в целом в хорошем, добром мире. Чтобы люди не мешали друг другу жить, а помогали. Полиамория! О! Вот мы. Голосуйте за нашу партию. Бля, нет, это пиздец, шутка. Это страшно, сейчас нельзя. Чё, какая? Поголосуйте, блядь, ты чё? Голосуйте, это же про полиаморию. Фу. Блядь, чудом 15 не получил за дискредитацию СРФ, блядь. Ой, ну ладно, чё. Да? Чё? Всем пока. И оставайтесь Спасибо. на связи. Почитайте про Савонаролу. Он веселый был парень. Да, судя по всему, весьма.